Ты ругаешь детей за проделки, за пролитый кофе в прихожей, а у вашей бездетной соседки из родных лишь сиамские кошки. Ты читаешь нотации мужу, что так поздно приходит с работы, что остыл давно сваренный ужин и пытаешься жить до субботы. На работе завалы, конечно, мало платят, не ценят, устала. А подруга твоя безутешно ищет место, где платят немало. Ты расстроилась, дождь в выходные, или солнце, что слепит лучами, а в квартире напротив слепые. Мир не видит, не только ночами. Ты сидишь каждый день на диетах, подгоняя себя под шаблоны, а твой друг с сахарным диабетом о здоровье все молит иконы. И ты плачешь, закрывшись руками. Тебе кажется, мир обесценен. Жаль, что мудрость приходит с годами. Жаль, что мы это вовсе не ценим.